Чувствуется, что будет изменение. Надеюсь на них. Нужно ходить в храм и молиться. Ошибаться можно. Врать нельзя. Какая была армия? Ее никто не уважал. К сожалению, сейчас народ настолько разрознен. Хотя с высоких трибун говорят о единстве страны, но на самом деле это не так. Какой-то симпатичный, седовласый мужчина. Тут на России вирішили провести черговое опитування в Москве, щодо до Шойгу Шуйгу на Белаусова. Чувствуется, что будет изменение. Надеюсь на них. Какие изменения? Что хотите? Ну, хочется смена действующей власти. И уже потихоньку может быть будет какая-то наконец движение в сторону э, дележка, так скажем, может быть будет полномочий, может быть, власти. И сменится, наконец, здесь еще власть, начнется новое что-то. Почему хочется смены? Надоело что-то или нет? Да, в целом все уже, ничего не меняется, все только, как говорится, да, на финансовый этот идет отрицательная динамика, хотелось бы эту динамику прекратить. Модно стало за последние сутки, все начали гуглить, кто такой Белусов, да, по-моему, да. никто не знал. Ну, не знаю, тут как бы для обычного человека, наверное, мало что поменяется. То есть это, как бы, наверное, перестановки, связанные с объективной ситуацией в стране и вне ее. Поэтому так подробно комментировать, наверное, не смогу. Шойгу это что, уже все? Он отслужил свое? Конечно же, нет. Просто нужно немножечко сменить позиции, посмотреть, как будет при другом руководителе, как будет все это происходить. Может быть, его обратно вернут. Никто же не знает, что будет завтра. Жизнь такая непредсказуемая. Мы же сами видим, что происходит в мире непредсказуемо все, да? Все непредсказуемо, да. Сегодня его нету, завтра он будет. Ну, никто не знает, что будет. Как вам новый человек Белоусов, который будет министром обороны? Вы что-то знаете про него или нет? Нет, честно, я о нем вообще ничего не знаю. Я видела только его фотку, какой-то очень симпатичный седовласый мужчина внушает все-таки доверие. Будем надеяться, что он нам покажет хороший правильный строй. И что нас, как обычных обывателей, простых граждан, все очень будет устраивать. Линия партии будет дальше гнуться, как и продолжаться гнуться. Я не думаю, что там поставят кардинально другого человека, который будет думать как-то по-другому, что. -то. Как вы думаете, вот новый человек будет на посту министра обороны, он что-то сможет изменить, сделать или нет? Ну, я думаю, что если мы все помолимся, то думаю, да. Это именно молиться надо. Нужно ходить в храм и молиться. За кого? Богу молиться. Кто у нас помощник Шойгу по снабжению Иванов. Иванов. Это связано с делом Иванова. Вполне возможно. Хотя а почему я... так думаете? Хотя я удивлен, поскольку Шойгу был одним из самых преданных а, сторонников Путина, и насколько я помню, это же он говорил, что если Путин меня пошлет работать Егерем, я и пойду работать Егерем. Але як зазначило видання в умовах військової цензури вуличні опитування на Росії не претендують на репрезентативність та можуть не відображати справжніх настроїв опитаних ними людей, а можуть її відображати. А тим часом самі кремлівські пропагандисти сподіваються, що Білоусав вирішить корупційні проблеми у 2-й армії. Вони сподіваються, що Білаусав, на відміну від Шойгу, стежитиме, куди і на що йдуть. бюджет не гроши. Ну и принцип, который накануне озвучил белоусов, стал уже мемом. Ошибаться можно, врать нельзя. Все цитируют бесконечные РБК, которые то ли описались, то ли что они имели в виду, написали, ошибаться можно, брать нельзя, очевидно. Ошибаться можно, не брать, не врать нельзя. Знаете, почему врать? Почему, я не знаю, я не, не обсуждал это с Андреем Рымовичем. Как я услышал? Вы знаете, ведь когда началась специальная военная операция, вот мы с вами в этой студии, сколько раз мы говорили, что, а как же так? А вот это изделие, а вот это изделие, которое нам показывали на параде победы, на параде, вернее, на красной... Очевидно, луч. именно это он и имел в виду. Конечно. А как же беспилотники, которые беспилотники, нам демонстрировали? Беспилотники, да. Где Потом, они? когда началась... казалось нас... их три к началу спецоперации. Когда началась настоящая война, вдруг выяснилось, это не стреляет, это не летает. Кто-то врал. Кто-то говорил неправду, кто-то производил продукцию, которая на самом деле не стреляла и не летала, а на это выделялись огромные государственные, народные деньги. Вот задача Белоусова сделать так, чтобы если что-то там делается, мы понимали, как это летает и как это стреляет. А вот и из пропагандист, то, что Владимир Соловьев тем часом отбеливает Шойгу, рассказывая, сколько всего-то есть тых. Важно посмотреть, что сейчас в нашей армии более миллиона человек. Подавляющее, то есть несравнимое количество. Это контрактники. Это для начала, да. Так что от армии в около 300 тысяч мы пришли к армии более чем в миллион человек. Какая была армия? никто не уважал. комитета солдатских матерей предлагали любые варианты для того, чтобы э все можно было сделать, лишь бы человек не шел на службу. Разговор о дедовщине, о плохой кормежке, об ужасной одежде. шейгу создал новый родовойск, силу специальных операций. Арктические, ВКС. Это же все при Шойгу. При Шойгу появились настоящие учения, в том числе и тревожные. При Шойгу и Парк Патриот, и Храм, и Возвращение Идеологии. При Шойгу открытые учебные заведения – и в 2021-2022 году первые выпуски только оттуда полные пошли. Поэтому у нас появились летчики. У нас в Сирии, когда мы вошли, было на чем, не было кем летать. При шаге новое вооружение. Если что-тришечки краще розгледіти, то виявиться что миф про единство. Росіян адклеюється так само, як і повішений перед приїздом чиновника банер з красивою картинкою, який приховує фасад будинку, який вже давно розвалюється. І поки при владі в Росії головний міфатворець, фальсифікатор і злочинець, приводів для роз'єднання агресії та нелюбові ставатиме тільки більше. На жаль, зараз народ настільки. разрознены, хотя с высоких трибун говорят о единстве страны, но на самом деле это не так. Одна часть народа ополчается против другой, в том числе на вот одну семью, которая жена поддерживает спецоперации, а муж категорически нет и доходит даже до развода. Вот так мы и живем. Не будет ли гражданская война, когда сына отца, брат на брата? То есть может привести к этому. И это меня очень беспокоит. Сейчас с родственниками обсуждать политику, обсуждать э, отношения к президенту, к стране, к, к войне, вообще лучше этого не делать. Вот Спасибо. это нас очень разъединило. Да, и мне стоило больших усилий, чтобы опять, ну как бы наладить отношения, да. И я думала, что, ну, вот такая проблема только в этой семье. Поговорила с другими, и оказалось, что у многих а, других людей такая же проблема. Не любовь друг к другу, то что вот эти все распри связаны с войной, связанные как бы с Усіми, а всім сім вот этими вот Вот это вот наср. Це ось так виглядає росіянин після того, як сказав фразу Нєт вайнє на Красній площаді. Мешканця Москви дев'ять днів тримали у психіатричній лікарні. Тепер той, як ви бачите, важко пересувається. Ну і не тільки, а ще йому сім днів доведеться провести в спецприйомники. спустимся. Пойдем пешком. Пойдемте, пойдемте. Нет, Пойдем. документ решение. Сейчас. Да. Судьи. Ну тобто розумієте, совок із каральною психіатрією повертаються, але санітари чомусь, як і раніше, не звертають уваги на дурдом, розміром просто із цілий континент. Друзі, на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, і обов'язково чекайте на наступний випуск.